Всем привет! Сегодня будем удовлетворять следующую природную потребность Honda Accord. А именно скрипящие держатели дверей. В основном они, как правило, не летят, а начинают скрипеть почему-то задние. Хотя больше пользуемся передней дверью, но задние в первую очередь начинают скрипеть. С правой стороны я уже сделал эту процедуру пару лет назад. Сегодня будем с левой стороны, потому что каждое утро, каждый день после дождя он перестает жаловаться, но в нормальную погоду он делает вот так. Дождливая погода, видать, ему нравится, поэтому он не жалуется на дождливую погоду. Не знаю почему, вроде бы в Японии там особо дождей нету, но надо проверить этот факт. Сейчас разберем... Да, сейчас тебе разберем. Сейчас будем разбирать карту дверей, снимем, потому что без демонтажа карты дверей мы не снимем механизмы блокировки двери. Сам механизм вроде бы сделан неплохо, но есть нюансы, которые нужно устранить с возрастом. И этим мы сегодня и займемся. Хорош болтать, поехали работать. Для демонтажа дверной карты, да, собственно, нам надо снять вот эту вот декоративную накладку ручки и декоративную накладку ручки открывания двери. Для снятия декоративной накладки ручки открывания двери я приспособился использовать вот такой вот крючочек. Многие скажут, что да, металл, но тут имеется защелка, которую нужно одновременно зажать, но и потянуть. Тянуть конкретно не за что, так что нужно крючочком поддеть, чтобы тянуть, и в то же время нажать, чтобы она вышла. И вот таким вот образом нажимаю и вытягиваю. Потому что вот такими вот пластиковыми лопатками вы будете постоянно нажимать, но нечем потянуть. Я же беру, вот так нажимаю и вот так подтягиваю. Конечно же, нужно делать это аккуратно, чтобы не поцарапать эстетический вид накладки. Так, крючок прячем. Теперь берем вот такую вот лопатку. И тут вот у нас имеется прорез для того, чтобы завести эту лопатку. Ломать нежелательно эти дела, потому что потом больно будет смотреть на поломанные эти вещи. Снимаем. Внутри нам открывается один и второй винт. Ну и тут, конечно же, два винта. Забыл сказать. Берем хрестовую отвертку и откручиваем. Этот молодец. Конечно же, приспосабливаем себе мисочку изначально, чтобы складывать все дела, потому что растеряете в другом случае это все. И при сборке у меня вечно остаются запчасти, а у вас будет не хватать. Теперь после демонтажа этого берем вот такую вот лопатку. Можно и такую, как у нас была. И поддеваем. Вот так вот отщелкиваем с клипс всю нашу дверную карту. Также нужно снять. Видно вам? Не видно. Сейчас вам покажу. Нужно снять вот эту вот пластиковую штукенцию. Вот таким вот образом. Тут обычные вот такие вот защелки. Раз и два. После этого
Берем все той же пластиковой лопаткой. И тут находим место, поддеваем кнопку стеклоподъемника. Для того, чтобы ее отключить. Вот так это делаем. Ну и все, в принципе. Нас остается только отсоединить ручку. Да и все. Берем карту дверную, поднимаем ее чуть-чуть вверх. У нас открывается доступ к дверной ручке, которую тут берем, отщелкиваем все блокировки ее, блокировки тросика, и вытягиваем. Тут у нас она блокируется вот таким вот способом. Вот тут имеется вот такой вот поворотный крючочек, который тут имеет отверстие. В это отверстие вставляется вот этот вот дружочек, а вот этим вот этой защелкой защелкивается вот сюда. Тем самым он потом не выпадает, и работаем долго и мирно. Откладываем нашу карту. Теперь находим все клипсы, которые остались на двери, если такие имеются. Такие у нас 3. Одна отпала. И вставляем их по местам, конечно же, сразу, чтобы потом не забыть. Я так делаю. Вы можете делать по-другому, но я их вставляю сразу, потому что потом я могу про них просто забыть. Теперь отклеиваем вот эту вот пленку, которая у нас заводская является. Нам много тут не нужно. Нам, напоминаю, нужно только доступ к вот этому вот элементу. Тут ключом на 12 откручиваем один болтик. И тут еще у нас имеется 2 гайки на 10. Собственно говоря, вот наш скрипучий элемент. Так он скрипеть, конечно же, сейчас не будет. Наша задача разобрать его и исправить то, что неисправно внутри. Поехали на стол. Сейчас все вам покажу. Берем теперь наш ограничитель. Снимаем с него вот эту вот резиночку. Думаю, она нам пригодится, хоть она не совсем красиво выглядит, но пригодится. Вот наши 1, 2, 3, 4 уха, которые загнуты. Вы можете, если у вас нету сварки, разогнуть их и потом назад согнуть. Я же, чтобы с этим не играться, потому что у меня есть сварка, есть знакомый сварщик, я их просто счищаю болгаркой и потом поставлю 4 точки. В следующий раз, если это будет нужно, я точно так же счищу 4 точки и опять доберусь вовнутрь. Также не забываем о мерах личной безопасности. Теперь берем отвертку и отъебаем то, что там осталось. Одна половина у нас уже вышла. Наша тряпочка красивая куда-то улетела. Вот так вот это все быстро, дешево и сердито разбирается. Убираем остатки этих ушей, если вы делали так же, как я. Если по-своему делали, тогда
вам этого не надо делать. Тут мы видим смазка всякая. Ее, конечно же, обтираем. Она тут пока нам не нужна. Да и старая она уже. А внутри мы видим... Ай, кто-то у кого у меня. А внутри мы видим скрипучий механизм, который уже просто доскрипелся. Вот этими пружинками держатся там внутри, в пластиковых вот этих вот обоймах, шарики. Сейчас я вам это все вытяну, покажу. Берем это все вот так вниз, а потом вверх, и оно разбирается. Так, вот наш, собственно, механизм. И вот наши скрипучие, а именно вот этот вот скрипучий, потому что вот этот вот помазанный, красивенький и быстрее всего кругленький. Ну, это хорошо, что он кругленький. Ну, не совсем он кругленький, конечно, но более-менее кругленький шаричек. А вот этот вот скрипучий шаричек. Убираем остатки смазки, которая тут абсолютно ничем не помогает. Может, особо и не мешает, но и не помогает. Так, все убираем, вычищаем. Пружинки нам, конечно же, мазать не надо. Будет потом. Нам нужно будет только помазать сами посадочные места шариков. Потому что шарики должны крутиться. А чтобы они крутились, они должны смазываться. Если смазки там не будет, либо шарик встает квадратный, так как в нашем случае, то ясное дело, что квадратный шарик не имеет особо возможности крутиться. Сейчас нам надо вот такой вот, где он? О, а где он? Пока я за отверткой бегал, шарик убежал. Шарик. Вы видели, где шарик? Охренеть. А, вот он. Хе-хе. Запрятался. Падла. В двери скрипит, а тут прячется. Вот. Берем, меряем. Конечно же, штангель циркулем. На шарики. Смотрим, что от него осталось. Тут 11 миллиметров на плоской стороне. А на той, где целая, 12 миллиметров. То есть у нас уже, грубо говоря, миллиметр сточился. Кто бы мог подумать, да? На пластике миллиметр шарика за сколько? За 18 лет сточилось. Тут 12, 12, 12. Ну, этот более-менее круглый. Короче, нам надо шарик с подшипника ЕБГД 24-17А67. Именно с такого подшипника нам нужен шарик. Никому неизвестного диаметра 12 миллиметров. Для того, чтобы отремонтировать наш механизм. Конечно же, я куплю такой подшипник Е3412, записывайте или запоминайте, У1618 ЕГДБ, чтобы отремонтировать наш механизм. Потому что другой возможности и другого подходящего подшипника нету. Только с такого подшипника можно использовать эти шарики. Верните, пожалуйста, видео назад и запишите номер подшипника, который я сказал. Иначе ваш аккорд будет пищать дальше. Ладно, это все гонево. Короче, надо подобрать с любого подшипника, не подшипника, шарик 12 миллиметров, а лучше 2 шарика. И заменить, конечно же, шарики. Потом собираем. Все. Свариваем на место, ставим резиночку, которая нам еще пригодится, и поехали дальше.
Так, разворушил свое вот такое вот ведерко с шариками от подшипников, потому что иногда просто по таким стечениям обстоятельств я их собираю. Такое ведерко. Где наш штангель? Нашел шарик 11,5 миллиметров. Он там болтается слегка. Нашел шарик 12,7. Он уже не входит туда. Ну и так как вам и говорил, нашел шарик 12 миллиметров. Вернее 2. Вот наших 2 старых. И он отлично сюда входит. И отлично тут шаволится. При этом, вот видите, плотно сидит и не выходит. Во втором случае точно так же. Эти 2 шарика, конечно же, я поставлю кому-то из клиентов, а потом им починю скрипящую дверь. Это ж понятно все. Так, в случае, если кому-то нужны шарики, обращайтесь. С детства собирал и рад помочь. Берем смазку. У меня литиевая вот такая вот есть. У вас, возможно, какая-то другая. И заполняем вот это вот. Ну, не заполняем, а набиваем пространство там, где посадочное место шарика. И вставляем шарик. Лишнее, конечно же, вытираем. Но тут, в принципе, особо да и не нужно. Смысл в том, чтобы наш шарик, во-первых, был круглым. Во-вторых, ворушился. То есть надо вот эти все какие-то там частицы, возможно, мусор, пыль максимально вычистить, смазать и засунуть туда круглый шарик. Вот и весь смысл этого ремонта. Потом, конечно же, собираем наш механизм в кучку. Свариваем. В вашем случае, вон там даже смазка есть. В вашем случае собираете, если вы не разбирали его. И ездим, радуемся дальше своим непокоримым аккордом. Так, один на месте. И второй сейчас будет тоже на месте. Конечно же будет. Тут главное его правильно направить на свое место. Правильно направить, а теперь пружину зажать. А чтобы ее не зажимать, мы ее можем сразу чуть-чуть туда завести. Вот так. Ага, не хочет. Хочет, конечно. Балуется просто. Вот так вот. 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 Все, пружина на месте. И одна, и вторая. Вот это все дело сейчас вот так собираем. Я сейчас еще зафиксирую его струбциной. И сварю эти все, поставлю 4 своих прихваточки. Так, где у нас? Это, кстати, нашел в машине. В машине клиента. Спасибо тем механикам, которые забывают тут такие вещи в машинах своих бывших клиентов. Почему бывших? Потому что они, как правило, к ним уже не возвращаются. Они приезжают ко мне и отдают мне эти ихние вещи. Ну, а я, конечно же, радуюсь. Халявный инструмент — это всегда радость. Так вот я это все прихвачу раз. И тут у меня это не халявный, это купленный инструмент. Ну, такой же. Они отлично дружат друг с другом. Халявный с купленным.
2. И вот так вот у нас это все выглядит. Остается только поставить точки вот тут по углам. Вот так все это выглядит после сварки. Один только момент. Если вы делаете так, как и я, полейте, обязательно запаситесь водой, полейте после прихватки. Тут малая вероятность, что какой-то пластик там горит, но лучше полейте, остудите прихваточки свои. Второй момент. Вот тут вот у вас появляются вот такие вот наплывчики из заусеницы. Желательно их сточить и покрыть эти места грунтом, потому что будет нежелательная коррозия. Тут мы и так видим, она уже есть. И тоже это место сейчас обезжирим и покроем грунтом. Это лишним не будет точно. Сейчас, как я говорил, обрабатываю все грунтом. Потому что как-то не совсем серьезно находиться тут и не обработать видные очаги коррозии. Да, это не такая, конечно, обработка, как должна быть, но лучше, чем вообще никакой. Ну и что, сейчас оно подсыхает. И переходим, ставим все это дело на место, показывать это все не будем. Собираем дверь назад и включусь, когда буду показывать уже, что же мы получили в результате. Вот и все собрано в противоположном разборке порядке. Будьте внимательны к своим саморезам, которые выкручиваете, к пластиковым элементам, которые снимаете. Во-первых, аккуратность в использованном инструменте, потому что к пластику лучше использовать пластиковые все-таки инструменты. Во-вторых, присматривайтесь, возможно, где-то еще спрятаны саморезы. Всякое бывает. В разных машинах разные степени защиты от таких рукожопов, как мы. Короче, фиксатор двери стоит, подшипники, шарики крутятся. 12 миллиметров шарик должен быть. Думаю, нам лет на 20 еще этого всего хватит. На этом наш сегодняшний ремонт окончен. Будьте внимательны при произведении работ любой сложности. С вами был, как всегда, ваш Руслан. Всем пока и удачи в ваших ремонтах.